При жизни Константин Сомов считался одним из лучших русских художников. Он был мастером портрета и пейзажа, иллюстратором, одним из основателей общества «Мир искусства» и академиком Императорской школы художеств. Во всех монографиях и статьях о Сомове его гомосексуальность, засвидетельствованная воспоминаниями современников, совершенно не упоминается. Наоборот, при обнародовании его писем и дневников всячески подчеркивается его внимание и интерес к женщинам, и можно подумать, что это был завзятый ловелас. Но стоит учесть, что именно гомосексуальность делала работы Сомова особенно индивидуальными. Его личные предпочтения отразились на портретах его самых близких друзей, и именно мужские образы давались ему лучше всего, а вот с изображением женской красоты Сомов имел некоторые сложности. Сегодня я хочу поднять сразу несколько важных тем. Первое – это то, как личные предпочтения художника сказываются напрямую на его творчестве. И второе – это мужская мизогиния, а особенно гейская мизогиния. Я очень долгое время откладывала эту тему на потом и не хотела ее раскрывать и поднимать из глубин, потому что, мы все знаем, что мужская мизогиния – это, в принципе, явление распространенное, но именно насчет гейской мизогинии они практически не говорят, а ведь она очень яркая, и я лично сама достаточно часто с этим сталкиваюсь, причем от своих самых близких друзей. И это мне неприятно, и я всегда об этом говорю. Но сегодня я хочу буквально публично заявить, что мне это неприятно. Я вам на примере Кости Сомова просто объясню, как это у мужчин, в принципе, работает и почему такое возникает. Короче, вы на канале Дарки. Сегодня у нас Константин Сомов. Погнали! Константин Сомов родился в 1869 году в Петербурге в семье известного музейного деятеля, хранителя Эрмитажа Андрея Ивановича Сомова. Детство Кости было безоблачным и счастливым. О своей юности сам Сомов вспоминает в письме к своей сестре. Папинкин и маминкин сынок, подруга дев, Лизы Званцевой, Анны Петровны, Владимирской, Семичевых и других дев. Не ухажер и не любовник, а именно подруга. И в дальнейшем в его переписке, если, конечно, исключить одноклассника и лучшего друга Александра Бенуа, проступает дружба не с художниками, с которыми он был знаком, а больше с художницами. В 1879 году Костя Сомов поступил в гимназию Карла Мая. Бенуа вспоминает в некрологе по Сомову, как там он приметил двух мальчиков, сидевших на одной парте, оба из хороших семей. Они были скромно одеты и свободно изъяснялись на иностранных языках. Один в синей курточке. Это был Дима Философов, сын генерала, заседавшего в военном суде. Сомова он описывает в некрологе и в своих мемуарах как полноватого, с ласковыми карими глазами, какими-то женскими, и с непослушными волосами. Философов и Сомов встречали в штыки всякую попытку сближения с ними, но у Кости это выходило как-то мягко и чуть по-женски, конфузливо. Их желание отгородиться было естественным, ведь дружба Философова и Сомова носила несколько деликатный характер. Они часто обнимались, прижимались к друг другу, обменивались ласками, что вызывало усмешки других ребят. Шура Бенуа, сын архитектора французского происхождения, сумел прорвать их оборонительное кольцо, а затем к ним присоединился и Валечка Нувель, и кое-кто еще. Так сложился круг друзей, который собирался на дому то у одного, то у другого. Гимназическое образование давалось Косте с трудом. У него не было способностей к точным наукам, и после 10 лет в гимназии он прервал обучение и был отдан в Академию художеств. Это было в 1888 году. Когда Константин Сомов ушел из гимназии, их общение с Димой Философовым, понятно, несколько отдалилось. А тогда еще и как раз-таки Дягилев из Перми приехал к нему, к Диме. И я, как уже сказала в предыдущем ролике, они поселились в одной комнате, и все закрутилось, завертелось. В общем, как-то так. На всю свою жизнь Константин Сомов сохранил неприязнь к Сергею Дягилеву, только ли из-за Димы Философова, или же еще из-за чего-то, не знаю, но такое было. Его друг Александр Бенуа, кстати, тоже недолюбливал Дягилева, не симпатизировал ему совершенно, потому что Дягилев занимал достаточно большое положение в обществе, что все считали чем-то незаслуженным. В начале первой русской революции Сомов тесно связался с журналом «Мир искусства». Сомов не был главным редактором журнала, но идея создать его принадлежала именно ему.
Многие из его работ изображают довольно галантные сцены, иногда на грани непристойности. Сценки эти согреты искренними и наивными чувствами, но сентиментальность в этих изображениях соседствует с гротеском, восхищение с сарказмом. Рисунки особенно поразили воображение современников, отравленных цинизмом декаданса. Сомов приобрел известность прежде всего как творец этих галантных сцен, граничащих с эротическим искусством. Между тем, Сомов был мастером не только этих сцен, но и портретов. Ему принадлежат портреты ряда выдающихся деятелей русской культуры. Например, Вячеслава Иванова, Блока, Добружинского, Бенуа, Лансере. И, конечно, Сергея Рахманинова, который был еще его и близким другом. Ну и, конечно, тот самый портрет, который я уже несколько раз показывал в своих роликах. Это портрет Михаила Кузьмина. Он был поэтом и практически открытым гомосексуалом. Он был автором первой ЛГБТ-повести в России «Крылья». И еще он вел дневник, в котором очень много всего интересного, и как раз-таки для моего ролика там целый вагон информации. 6 октября 1905 года Кузьмин записывает в дневнике между своими любовными приключениями с топеткой Гришей Муравьевым о желании познакомиться с Константином Сомовым и о том, что он бы очень хотел, чтобы Костя нарисовал его портрет. Но мечты имеют свойство сбываться, и буквально через 4 дня, 10 октября, когда Михаил Кузьмин устроил публичное, так сказать, прочтение, можно назвать это современной презентацией своего романа, Сомов как раз-таки присутствовал на этой презентации, на этом публичном чтении, и ему все жутко понравилось, и он потом еще несколько дней ходил и всем вокруг говорил, как это великолепно. В апреле 1906 года Михаил Кузьмин и Сомов встретились у поэта Вячеслава Иванова. Сомов писал его портрет. Редко человек производит такое очаровательное впечатление, как Сомов. Все его жесты, слова, вещи так гармонируют, так тонки, так милы, что самый звук «Сомов» есть что-то нарицательное. Затем начались регулярные собрания у Ивановых, где друзья их, писатели и художники, образовали неформальное общество гафизитов, то есть поклонников средневекового персидского поэта Хафиза, воспевавшего о радости любви. Все они приняли древние имена: Кузьмин Антиной, Сомов Аладдин, Вячеслав Иванов Петроний, а жена его Зиновьева Анибал Диотима. Они переодевались в маскарадные костюмы, переходили на «ты», устраивали в гостиной палатки, как бы восточные шатры, возлежали в них, беседуя за вином, обнимаясь и целуясь. 26 мая Сомов подарил Кузьмину книжку, подарил с надписью «Дорогому другу». Я был ужасно благодарен, но благодарил, кажется, сухо. Какая-то стыдливость меня удерживала. Я очень хотел поцеловаться и с Сомовым, ведь я же его дорогой друг, но от чего-то воздержался. Мы шутили, что Сомову нужно издать особенную карту Таврического сада, как Дюпи дю Тандр, и можно написать поэму «Voyage Дюпи дю Тандр au pays chaud». Страна пылкости – по-французски жаргонное название бань. Таврический сад был местом встреч с молодыми людьми легкого поведения, а бани – обычным местом уединения для услады. Одним из этих молодых людей был давний любовник Михаила Кузьмина Павлик Маслов, которому он посвящал множество стихов и назвал его «Топеткой из Таврического сада». Павлик все целовался с Сомовым. Мы пили смесь Мадеры с Кассис, потом пели немного, перешли снова ко мне в комнату, чтобы читать дневник. Нежности моих гостей все продолжались. Сомов собрался уходить, Павлик решил остаться. Константину Андреевичу уходить не хотелось. Он долго целовался со мной, прощаясь, делаясь все томнее, пока я не предложил ему остаться с нами. Мы сели на постель, и Сомов начал без слов снимать мой пиджак. Сначала Павлик был будто несколько забыт Сомовым, который занялся мною, но потом, напротив, я почти ревновал своего нежного друга к другому. И мы с двух сторон любовались прекрасным созданием, и я целовал Павлика как плащаницу. Потом он соскочил одеваться, мы же еще побыли вдвоем. После этого взрыва любовь пошла на спад, хотя еще бывали милые встречи. Но у Кузьмина разгорелась любовь к художнику Судейкину. Сомов жестко и зло говорил о нем.
Но такова, собственно, была предыстория портрета самого Миши Кузьмина, потому что именно вот эта их особенная связь делает более понятным эротическую ауру, исходящую от этого портрета. Потому что если бы он все-таки решил списать его позже, этой ауры уже бы не было, и Миша Кузьмин вряд ли бы получился таким симпатяшкой на портрете. Потому что в конце 1916 года Сомов записывает в своем дневнике уже несколько иное мнение про Кузьмина. Днем у меня были Кузьмин и Кожебаткин. Кузьмин – жалкий старичок, очень грязный и с совершенно черными ногтями, с седыми небритыми щеками. Мне было с ним скучно. В сентябре 1910 года у Сомова появилась в Петербурге другая модель, более молодая – 18-летний Мефодий Лукьянов. Для более плотного позирования Мефодий поселился дома у Сомовых, где достаточно быстро стал своим. У Сомова есть множество его портретов, но самый известный был даже выкуплен музеем Александра III. Вот этот портрет Мефодия, он здесь довольно домашний, в пижаме и на диване. Кто бы мог подумать, что Сомов и Мефодий проживут вместе 22 года, вплоть до смерти Мефодия от туберкулеза. Когда вернулись, у меня на столе стояла корзиночка с леденцами, подарок Мифа. За обедом я, будто все равно, был холоден, хотя он все время ко мне приставал. После обеда на диване он бросился меня обнимать, целовать, предлагать себя. Сговорились спать сегодня вместе. Я сейчас же растаял, целовал его. Заболел Мефодий весной 1931 года, и новый 1932 год Сомов встретил у постели больного. Вчера и третьего дня Мефодию было очень скверно. Задыхался, мучился. Вчера, лежа на тюфяке на полу его постели, я пытался мысленно молиться. «Боже, если ты существуешь и печешься о людях, докажи. Спаси мне Мефодия, и я поверю в тебя». Но это слабость моя. Разум, логика, видимость – все против существования Бога, милостливого и умолимого. Пусть традиционные моралисты говорят что угодно о невозможности прочной любви у гомосексуалов, о временном сожительстве двух похотливых эгоистов, об их постоянной и неизбежной погоне за мимолетными удовольствиями. Но то, что разыгрывалось более 2 десятилетий между Сомовым и его Мефодием, это была любовь, в полном и безусловном смысле этого слова. Любовь большая и беззаветная, любовь взаимная. Но Сомов, безусловно, рисовал не только мужчин. У него есть множество женских портретов, правда, несколько своеобразных. Это наблюдение идет от Бенуа. Свет на это может пролить то, что отношение к женщинам у Сомова типично мужское. Безусловно, не обязательно гомосексуальное, но, как я уже говорила в начале ролика, довольно распространенное и у гомосексуалов. Идея мужского превосходства. Но сам Сомов тоже видел свою проблему в отношении к женщинам. В 1914 году он дал этому такое объяснение. Шура говорил, что я люблю некрасивых и скурильных женщин и влекусь к ним, или что еще я смеюсь над женщинами зло и обидно, или что я поэтизирую некрасавиц. Бакст говорил Валечке, что изображая так женщин, как я, невозможно их любить, что я притворяюсь. Один умный Валечка каким-то образом лучше всех других меня знает, угадал меня. Женщины на моих картинах томятся, выражение любви на их лицах, грусть и похотливость – отражение меня самого, моей души. А их ломаные позы, нарочитое их уродство, насмешка над самим собой и в то же время над противной моему естеству вечной женственностью. Отгадать меня, не зная моей натуры, конечно, трудно. Это протест, досада, что я сам во многом такой, как они. Тряпки, перья – все это меня влечет и влекло, не только как живописца. Но тут сквозит и жалость к себе. Искусство, его произведения, любимые картины и статуи для меня чаще всего тесно связаны с полом и моей чувствительностью. Нравится то, что напоминает о любви, о ее наслаждениях, как бы сюжеты искусства вовсе о ней и не говорили прямо. Можно ли ожидать поэтизации женской красоты от художника, который женщину не воспринимает сексуально? Довольно сложный вопрос.
К себе Сомов тоже относится сугубо самокритично, видит себя некрасивым и скурильным. Вот и женщины его такие же. В 1939 году, под конец жизни, Сомов записывает в своем дневнике о картине «Усталый путник». Не нравится мне его тип. Как ни старался сделать его мужественным и красивым, вышел женоподобным. Всегдашний мой недостаток. В таких случаях обычно срабатывают психологические механизмы защиты, коренящиеся в подсознании, и оно само устраняет противоречие, раздирающее личность, подавляя и устраняя одну из противоборствующих сторон. В данном случае устранить гомосексуальность оказалось невозможным. Она была врожденной и составляла, как это всегда и есть, биологическую основу личности. А по этой причине устранить можно было только противную для Сомова женственность, в которой он подсознательно винил самих женщин и все якобы присущие им, отродясь, черты характера. Спасибо, что досмотрели, друзья. Я бы хотела с вами обсудить эту тему в комментариях. Не обязательно на примере именно Кости Сомова, но в целом я бы хотела спросить у вас, что вы думаете о мизогинии среди гомосексуалов, почему она возникает. Связано ли это с тем, что они все свои качества, которые в них самих им не нравятся, считают в себе женскими? То есть все негативное внутри них — это все женское, а все то, что заслуживает уважения, то, что им нравится в себе, это мужское. Как вы считаете? Кстати, я в Инстаграме хочу сделать большой пост на эту тему, сформулировать свое мнение более полно. Или, может быть, я его, кстати, уже написала к выходу этому ролика. Не знаю, скорее всего, да. Так что идите и посмотрите. Вот, и подписывайтесь, пожалуйста, на мой телеграм-канал. Я и там стараюсь сделать довольно уникальный контент, так что прошу вас не игнорировать мой телеграм-канал. Пишите свое мнение. С вами была Тарки. Всем пока.